Всем привет, друзья и гости нашего канала. Сегодня у меня очередное видео по микроволновочкам. Давно их уже не было. Я, как и говорил, одинаковые проблемы. Я уже многие проблемы описал. Одинаковые я не буду просто снимать. На данный момент мне попалась микроволновка с такой проблемой, которых я еще не снимал, поэтому опишу вам и ее. Смотрите, микроволновочка у нас микроволновочка Deo. Надеюсь, вам видно, модель COG 6C DBS. В общем, с чем она пришла? Микроволновка пришла с такой проблемой: не работает. Ну, в общем, никаких признаков жизни, такое ощущение, что сгорел предохранитель и все. Говорят, похоже, было перенапряжение, и после этого перестала работать. В общем, первое дело, что, как всегда, я подумал, что у нас предохранитель. Разобрал ее, прозвонил предохранитель, все целое. Думаю, ну, следующая проблема, которая может быть у нас в случаях перенапряжения, это сгорает трансформатор, питающий нашу электронную часть. Вот наша плата. С нее я выпаял уже трансформатор. Ну, изначально снял плату, прозвонил, первичная обмотка не звонит. Обычно в первичной обмотке стоит термопредохранитель в районе 120-130 градусов. Надеюсь, вам будет видно. Вот он, в виде такой перемычки сделан. Надеюсь, видно будет. И в общем получается, давайте я вам прозвоню, покажу, что да, действительно сгорел термопредохранитель. Итак, смотрите. 220 вольт подается на две крайние ножки. Мы видим 0, обрыв. Правая крайняя ножка через термопредохранитель идет на среднюю ножку. Звоним обмотку. Как вы видите, 1,15 килоома у нас обмотка первичная. То есть первичная обмотка осталась целой, но сам термопредохранитель никак не звонит. То есть в нашем случае ремонт сводится к тому, что мы берем другой термопредохранитель. Вот он. Звонится. И наш не звонится. Ну, я использую обычно вот такие квадратненькие. А тут, похоже, он бочоночного типа. Ну, принцип один и тот же. В общем, как бы вот так вот. Ладно, поменяю предохранитель, включу, еще покажу, что она работает. Ну вот, я установил термопредохранитель. Теперь прозваниваем крайние ножки. Как вы видите, сопротивление теперь на них есть. Эти ножки наши звонятся, где термопредохранитель. Все. Устанавливаем транс назад в плату. И проверяем. Кстати, вот какой был термопредохранитель. Тоже на 145 градусов. Как и мой квадратненький. Итак, ребята, делаем первое включение. Подсоединяем все разъемчики. Передняя панелька вам видна. И первый старт. Все, как вы видите, светится. Все заработало, хотя до этого не было вообще никаких признаков жизни. Так, крышечку. Накинем крышку.
Попробуем запустить, посмотреть. Как всегда, наша таблеточка. Всем, кому интересно, что это за таблетка, видео у меня есть, как ее сделать в обычных условиях. Все такое так. Запускаем. Так, как она включается? Автоприготовление, автостарт. Не то. А, вот, наверное, старт. 30 секунд. О, запустилась. Ну, как вы видите, все работает. Все отлично. На этом, я думаю, ребята, все с этой микроволновкой. Еще одну проблему я вам описал. И у нас попадается водичка тепленькая, слюда чистенькая. Всем спасибо за лайк, ребята. Надеюсь, вам помог. Счастливо всем. Ребята, в общем, вторая микроволновка от одного и того же клиента. И та же самая проблема. Поэтому решил его добавить и это видео к предыдущему. Смотрите. То же самое. Трансформатор. Уже термопредохранитель поменен. То же самое сгорело. Платка наша. Но это правда более распространенный. Здесь на 7 и 11 вольт. Там получается две обмотки по 12, а здесь 7 и 11. Ну так, добавил для видео. Просто больше полгода я снимаю видосы, ни разу не попадались, а тут сразу две в один день. Ладно, на этом точно все. Счастливо, ребят.